Вот такое вот путешествие получилось. Мне очень понравилось. Мы были на Старой Ладоге один день, то есть мы приехали, уехали, и мы за этот день успели много где побывать. Я все снимала. Мы были в 2 монастырях, в женском и в мужском. Также были в крепости. Это основное, куда мы ехали, собственно. И там тоже было безумно интересно. Там можно было купить билеты и походить внутри, как и на улице, так и внутри самой крепости, где был музей, множество интересных экспонатов. Также можно было почитать о создании самого сооружения. Очень интересно. Но то, что меня поразило намного сильнее, так это водопад. Водопад безумно красивый, хоть и маленький, небольшой, но интересно. Поэтому, если вы думаете, куда бы вам поехать этим летом, которое уже почти закончилось, очень советую поехать на Старую Ладогу тем, кто живет в Питере. Там вам точно понравится. И найдете много интересного, что посмотреть. Спасибо за просмотр, что вы посмотрели это видео до конца. Надеюсь, оно вам понравилось. И до следующего видео. Пока-пока.